Виктор Астафьев. Стрижонок Скрип. Пересказ. Стрижонок вылупился в норе. Рядом была его мама-стрижиха, и вылуплялись его братья и сестры. Когда они вылупились, мама принесла каплю воды Скрипу, но ему показалось этого мало. Он начал отбирать у братьев и сестер, но мама ругала его за это. Вот мама полетела за водой для стрижат. У Скрипа получилось отобрать мошку у брата, но он начал громко пищать. Мама услышала это и прилетела к ним и наругала Скрипа. Однажды маму похитил сокол. Стрижата начали звать ее, пищать, но она не прилетала. Вот на ночь прилетел к ним вожак, Белое брюшко. Он пролежал у них там целую ночь. На следующий день другие птицы начали помогать им. Приносили воду, мух, мошек. Когда они подросли, Белое брюшко начал выгонять их из норки, чтобы они научились летать. Скрип начал лететь один, и у него это хорошо получалось. Когда он научился, он начал искать свое гнездо. Пролетал он так целый день и не нашел его. Он решил копать себе новую норку. Он выкопал небольшую норку, подумал, что это будет достаточно. Он лег туда, но мальчики-рыбаки вытащили его оттуда и начали гладить. Скрип очень испугался и решил выкопать норку побольше. В следующий раз мальчики его не достали из нее. Он услышал то, что другие птицы начали кричать. Оказывается, они отлетали на зиму. Скрип кличем крикнул «Тил!» и улетел.